Багато років в Україні тривають суперечки щодо зняття заборони на продаж землі. Ціна цього надчутливого питання 50 мільярдів втрачених інвестицій та економічний розвиток країни. Питання дійсно складне, адже для українців земля це без перебільшення святе. Чи можна торгувати українським черноземом? Запитаємо у людей. Мораторій землі слышали щось об этом? Слышала, звісно. Що сказати? Снимать, снимать, но переделать закон, чтобы только наши покупали. они а И, ну, в общем, смотреть там, кто покупает. Есть, наоборот, хотят, чтобы иностранцы покупали и вкладывали деньги. Как нет, иностранцев нет. А почему? Ну, потому что скупят всю землю нашу и все. Вы против, да? Я против. Как же то, что это будет толчок к развитию, такое вот говорят наоборот. Надо развитие искать в другом. Они а в продаже земли. Ну, кто как думает, думаете, не говорят продавать, другие не продавать. Ну, я думаю, не надо продавать землю. Зачем свою свою богатство, свою землю продавать? А если сюда к нам приедут и будут вот эти все, ну, ну, если бы хорошие приехали действительно и что-то хорошее построили, чтобы молодежь, например, работала, все, ну, и так, и так. Я не знаю, это разногласия двоих. Думают одни так, а другие так. Это ну да, ну, с другой стороны, конечно, хорошо, а с другой стороны подумать. Нет, нет. Тому що це наше багатство, це нашої країни багатство, чого її розпродувати. Прийдуть і іностранці, і скажуть і діти з нашої землі. Я, наприклад, маю гектари батькові, я нікому їх не віддам. А не треба продавати, це наша земля, це українська земля. Як це? Я хочу продати, я не хочу. Вирощуй сама, не зможеш сама, здавай і тим самим і орендаторам, і отримай копійку, від так як я отримую. Но я считаю, что украинские земли должны принадлежать украинскому народу. Поэтому мы богатейшая страна, которая должна развиваться, и за пределы Украины не должно выходить наше богатство. Поэтому мы в состоянии обрабатывать земли, мы в состоянии развивать сельскохозяйственный бизнес. Поэтому я считаю, что наши украинцы должны здесь сами развивать, а не мы не должны кому-то отдавать наши земли. Ну, я думаю, что нет. Почему? Выгодно? Не, ну, в принципе, выгодно у кого она есть. Это дело в том, что люди продадут ее задешево, потому что у людей денег нету. А скупят те, у кого денег побольше. И потом, мне кажется, будет это то же самое феодалы, будут те же самые, которые были раньше. А -а -а. Сайте, да? Конечно. Как же говорят, что во всех развитых странах продаются земли и так далее. Ну, Дело в том, что там же, наверное, какие-то ограничения есть, какие-то это самое, а как у нас будет, это ж непонятно. что это плохо а знаете почему плохо вот у меня есть родственники в селе у них есть два пая они сейчас на эти паи получают ну получают что-то да но они продадут эти два пая но пройдят они эти деньги и все и все вы знаете я не знаю мне кажется что это надуманный вопрос и если вот показывают сейчас это самое в программах в Украине на, на, на телеканале Украина. Показывают э, эту рекламу, да, что вот осталось пять государств, которые не приватизировали землю. Вот. И, ну вы знаете, стыдно. Стыдно за такую рекламу. Показали эту селянскую хату, хотенку разбитую. Да, конечно, на Донбассе может быть и такое. Но в селах, если нормальное село, там все нормально. Так что, ребята, я против. Я лично против. Мне кажется, что Ренату Ахметову еще земли только не хватало. У него, значит, это самое все пропало на Донбассе, да? Теперь, значит, надо как-то еще... Ну, в общем, короче, поскольку Украина – это его канал, больше я ни на одном канале не видела эту рекламу. Короче, людей уговорят. Люди, конечно же, согласятся продать. Но это проели все эти денежки и все на том, а так пожизненно и будет переходить, и будут эти паи переходить из рода в род, вернее не из рода в род, а с поколения да, в поколение. Да, да, да. да не надо продавать. Потому что мы потом без земли останемся. Это неправильно. А Потому что наша земля есть наша земля. А то, что это экономическое развитие какое-то даст, вот она обещает, что это... Нет. Я думаю, ничего не даст, пока мы не сменим Порошенко нашего. Ну, конечно, слышала. Ну, что думаете, можно продавать? Нельзя? Конечно, нельзя. А почему? Ну, всю пораз... эту землю, что потом будет для наших крестьян. Я считаю, земля должна оставаться народу. Слышь, правильно против? Я полностью поддерживаю их точку зрения. Ну, по одной простой причине, видите ли, это общая собственность. Она не принадлежит кому-то конкретному. <как> не продавать ее кто-то конкретно, не имеет просто права. С таким точно ну, результатом я, допустим, могу предложить продавать, ну, например, ноги или руки граждан. Это тоже будет самое. Это общая собственность. Она принадлежит всем. Сейчас Есть говорят, вещи, которые нельзя продавать. И земля это то же самое. Раз... Ну, это не совсем так, потому что во всех развитых странах землю сначала раздавали, потом отбирали друг от друга, а уже потом пришли к продаже. К сожалению, это тоже не наше. Конечно, слышал. Можете ваше мнение высказать? За вот, да, вы, вы, вы можно все-таки продавать или нет? Я против. Почему? Потому что все-таки земля принадлежит государству и народу так же самое. То есть продавая ее, вы продаете государство. Ну, как по мне. Против. А почему? Землю нельзя продавать, она наша. Привет. Слышали, мы против. А можете объяснить, почему сравнение? Давайте еще землю продадим, и все уже больше продавать, по-моему, нечего, уже все продали. И Украины не будет. Да, и все. Кому? Закопи, кому закопи, выгодно? Закопить. Кому выгодно? Нашим олигархам выгодно. Нам это не выгодно, нам все равно, что продадут. и Мы от этого все равно ничего не получим. Народ не получит Украины ничего. Так что, конечно, против. Доверия нет никакого. Какого? Нашему а правительству вообще никакого. Нет. Вы поддерживаете, да? Нет, не поддержу. А є мені не да, піддержує. Це була програма Народна думка її ведуча рада Акімова. Оператор Максима Лещенко. Побачимось.